Итак, немножко про клавиатуру. Значит, была сделана такая платка на замену мембранной клавиатуры, которая часто выходит из строя. Ну, от времени в основном. Или лопается, или отрывают ее. То есть в полном соответствии с расположением кнопок сделана замена ее. Тоненькая плата 0,8 мм. Значит, тактовые кнопки маленькие, высотой 1,5 мм. Встает все это дело под резину, под резиновые кнопочки. Значит, шлейфики сделаны. Такие разъемы. Сейчас на другой покажу, как это все втыкается. А разъемы сделаны на 2 контакта больше, чем разъемы на плате. Для чего это сделано? Крайние неприпаянные разъемы встают вот в эти полости, ямки, и центрируют остальные контакты относительно вот разъема. То есть они попадают всегда на свое место, не сдвигаются, поэтому, потому что крайние не дают им никуда уйти. Разъемы стоят недорого в чипе-дипе, продаются линейками, вот просто отламываете сколько вам нужно. То есть вставляются, вынимаются, использовать можно многократно. Их, конечно, вот здесь вот потом жидким полиэтиленом залить хорошо бы, ну и там изолентой просто обернуть. Ну, вот по такому принципу. Ну, поаккуратнее будет. Значит, что у нас тут? Ну, в данном случае это Oerlikon, но расположение контактов, то есть разъемов, такое же, как на обычном спектруме. Сейчас дойдем мы до теста. Покажу, что все это работает. Да, вот еще с чего это все делалось. Это я брал не русских товарищей. Так, тест клавиатуры. Здесь используются кнопки Alps, они мягче, но они не клацают. То есть внешне они такие же, можно ставить любые, но стоят они не по-детски. Ну, собственно, это вот то, что я делал. Один провод забыл развести. Ну, ничего страшного, не мешается. Вот. Ну, клавиатура все работает. Слышно, как она щелкает. Ну и внутри. Ну, когда меняете, соответственно, снимаете это, кладется сюда плата, надевается на штырьки на все, здесь все четко попадает. Плата тоненькая, не мешается, то есть остается положить резинку, тут верхнюю крышку, но двухсторонний скотч ее отклеить просто. Получается новая клавиатура. Так, еще вариант. Значит, покажу сразу. Может быть, будет интересно. Это замена мембраны на 48 плюс 58 кнопок. То есть отрабатываются нажатия двойные. Сделано все через схему. Ключи микросхемы 4066. Ну, тут подтяжки резисторные и диоды. Питается все отсюда же. Микросхема от 3 до 30 вольт, по-моему, питание у них. Прямо по сигналу. То есть питание не надо вести. Те же 8 жил и 5. Единственное, что кнопочки вот эти китайские тугие. Если ставить алпсы, просто
вставляется на место, и все работает. Здесь все совпадает, все отверстия. А если такие кнопки, один слой мембраны придется класть между кнопками и вот этой резинкой. Иначе при нажатии на тугие кнопки прогибается вот этот нажиматель. То есть он проваливается вот в эти ямки. То есть или их закрыть чем-то, или вот слой мембраны проложить, будет работать. В общем, такой вариант. Соответственно, будет выглядеть так же все. Но все будет работать. Ну, как-то вот так.